В официальный сервисный центр Dodge Механика на диагностику мастер официального сервисного центра Dodge Механика привез посудомоечную машину Siemens модель SN66V094EU-05. Данная посудомоечная машина привезена по адресу Воздухофлотский проспект 34. Работаем мы с 9 до 6. Сейчас занесем посудомоечную машину, продиагностируем, выявим неисправность, с клиентом согласуем стоимость. И если будет необходимость, восстановим на все работы и запчасти. Предоставим официальную гарантию от сервисного центра Dodge Механика.